Иван Суриков. Зима. Это стихотворение я посвящаю Дедушке Морозу. Белый снег пушистый в воздухе кружится, и на землю тихо падает, ложится. И под утро снегом поле забелело, точно пеленою всю его одело. Темный лес, что шапкой принакрылся чудной, и уснул под ней крепко, непробудно. Божьи дни коротки, солнце светит мало, вот пришли морозцы, и зима настала. Труженик-крестьянин вытащил санишки, снеговые горы строят ребятишки. Уж давно крестьянин ждал зимы и стужи, и избу соломой он укрыл снаружи, чтобы в избу ветер не проник сквозь щели, не надули б снегом вьюги и метели. Он теперь покоен, все кругом укрыто, и ему не страшен злой мороз сердитый.